Здравствуйте! Сегодня нам попалась интересная работа для проверки предела возможности станка. То есть, как можете наблюдать, опоры уже полностью сведены. Тут остался зазор буквально пару миллиметров. Расстояние между призмами 60 миллиметров. Привод вот так брошен за призмой, притом опора находится снаружи. И балансируется по двум плоскостям, хотя тут расстояние 30 миллиметров. Уникальный довольно случай, но ничего, станок справляется, чувствительности хватает, зазора между опорами хватило, и все нормально, все отлично балансируется. Вот с этого ракурса еще более понятно, как оно происходит. Производитель станков уже неоднократно с нас в шоке. Он звонит, ребята, говорят, я эти станки для этого не создавал. Они задумывались под балансировку нормальных деталей. Ну а что ж, если фантазия позволяет, можно делать и такую работу. То есть опоры станка уже полностью сведены, таёк.